Привет любителям рыбалки. Делаю пресс-форму, такая вот блесна. Но позже покажу, как будет готово. Значит, сейчас поставил фрезу 8 и черновую. Черновую обдираю. Особенность пресс-формы в том, что вот одна половинка и вот вторая половинка, они не будут плоскостью смыкаться, а будет как бы такой вот радиусная. Одна пуклая как бы, а вторая выпуклая такая как бы будет. Теперь дальше поставил маленькую фрезу и черновые проходы подчищаю. Видно немного, конечно, вибрация идет, фреза длинная. Но ничего, нормально. Все, это крыло практически готово. Подчищает второе крыло. Сейчас попробуем на пневмо ВЛМ отлить эту детальку. Значит, вот одна половинка пресс-формы, вот вторая половинка, вот с такими по бокам закладными. Я еще не сверлил штырьки направляющие, для двух половинок. Я так смотрю, она нормально держится на двух направляющих. Так, ну что, попробуем сейчас ливануть. Поближе пересуну. Чуть-чуть. Ой, открылась. Опа. Лить, кстати, будем из поликарбоната. Поликарбонат, конечно, надо просушить перед тем, как лить. Мне это сильно не надо, мне лишь бы отлить, посмотреть на результат. Так, делаем впрыск, деталь небольшая, тут выдержки практически никакой не надо. На этом все, хватит, вполне достаточно этого. Соплинка. Так, открываем. Получаем вот такую вот деталь. Сейчас она еще жидковатая. Тянется литник. Эх, смотрите. Смотрите, прикол. Тяну и отрывается. Надо все-таки немножко держать, выдержку делать. Эх. Ну ладно, я ее оторву. О, все. Оторву. И вот получается такая вот рыбка. Оторвал. Вогнутой формы.